отправляемся на рыбалку. Вон он там залез уже. Поедем на круглое озеро обматывать мормышки. Первый раз в этом году. Все, он уже там разместился. Колеса подкачаны. Будем преодолевать сложные преграды ледяные. Остановились в таком месте. Здесь река уже встала. Вон отдельно промоинный как бы есть и все. Тут костровище кто-то оставил. Трава лежат, скамейка. С травой, говоришь, у тебя, да? С наговором. С наговором. Да. Вода замерзла, превратилась в лед. Вот ручей тоже все тут. Вообще все во льду. Вон как интересно, вода замерзает такими прям волнами. Вот в этом месте. Да, воду. Давит воду. Ну мы сейчас здесь где-нибудь зайдем. Я думаю, лучше будет. Дальше проходи. Вот она. Подержи. Давай, эквилибрист. Не матюкайся, давай. Эту сними чехольчик-то. Упрись им потом в лед. Ножами-то. Так, замри-ка давай. Подожди, замри. Замри. Вот давай, сейчас иди. Так, ладно, если он упадет, так я включусь опять. Вот он, ледок. Никаких изменений. Приехали на озеро круглое. Там что-то у нас рыба вообще, да, не клюет. По одной, по две рыбки, кострик распалили. Так, вот этот сход туда на озеро. Ветки. Люди ушли уже в ту сторону. Вон следы есть. Ну, мы здесь расположимся. Попробуем здесь пробуриться. Давай я булочку тоже, да, съем одну. А то что время-то на 10 уже. Булочка есть маленькая, съем ее. У тебя-то с салом, да, булочка? Клево. Тут, наверное, часто летом в этом месте останавливаются все, да? Ну, кстати, хуй доехать. Туда мало ездят. Что потом нажать? Не надо. Не надо?
Где тут? Попробуем порыбачить. Сейчас нашел клевое место. Ну, луночку пробурил там. Рыбка заклевала в этой луночке. Поставил одну жерлицу вот в том месте, вот там. И позади меня еще одна стоит. Там Витя поймал живца, мне отдал его. Ну, я насадил, все, не знаю, посмотрим, что получится. Сейчас возвращаюсь на ящик на свой, буду продолжать ловить там. Черт, все время как-то не успеваю, что ли. Никак не засекаться. Клевает немножко, подергивает. И все. Ну, вон рыба есть, конечно, попадаться. Как только камеру включаешь, все, перестает попадаться. Вот какой большой окунь попался, ребята. Мороженый уже, смотрите, какой стал красивый. Сразу лед в лунках, нахуй. Ну вот оно было так, вроде не так замерзало. Маленькая подержится корочкой-то. Чё? Рыбина вылетает, оп, опять все раздвинулось. Лягушка-то. Продолжаем, значит, рыбачить. Жерлицы стоят. Ни одна жерлица не сработала. Вот. Сейчас опять на эти, на старые лунки сяду. Пробурим на еще несколько штук там. Их обловим. Но в основном это, которая закормленная лунка, с нее все
рыбка тягается. Будем продолжать рыбачить. Погода хорошая. Солнышко когда скрываться, обязательно. Ну, тень появляется, все, уже холодок такой наступает. Лунки начинают подмерзать. Ну еще время 2 часа где-то дня. Сейчас все, часа 2, наверное, посидим. Рыбку подергаем и будем собираться на халзы. Так, сработочка есть. Давай, размотай. Ну, давай. Мотай, я подожду. Мне интересно, первый раз в моей жизни срабатывает зимняя жерлица, которую сам же и поставил. Вот так вот. Давай, мотай. Хорошо счикало, слышно, далеко было. Сразу среагировал, прибежал сюда. О, давай, разматывай. Ну, давай помотай еще немножко-то. Или все уже? О. Мотай тихонько, не торопясь. Ладно. Попробую дернуть, что там получится. Ну что, короче, поволок за леску. Все уже у лунки, рыбина какая-то, слышно, трепещется там. Короче, у самой лунки бах, все. Ничего, не трепещется. Достаю живец. Видно, что погрызанный. Вот. Короче, рыба сорвалась. Сейчас я по новой зарядил эту жерлицу. Этот живец живой еще вроде. Отпустил туда, посмотрим, что дальше будет. Вон там вдалеке Витя уже костер по новой разжег. Но сейчас все, рыбалка подошла к концу. Будем собирать жерлицы, сматывать. Была одна сработка, но там ничего не было. Короче. Так, сейчас покажу, сколько рыбы удалось поймать сегодня. Вот такая рыба. Самая большая сорожена. Вот она. Вот такая вот. Короче, сорожена большая. Вот. Самая большая. И окунь еще большой попал. Вот такой. В основном такая вот рыбка, все. Вот таких размеров. Вот. Все практически вот с этой лунки с одной попалась. С остальных лунок было где-то по 2, по 3 рыбины. Ну и все. Ладно, собираем вот эту всю рыбу в мешок. Вот этот сматываем жерлицы и будем выдвигаться к островищу. Возвращаемся с рыбалки. Вот здесь Дьятовская Старица, короче, вода поднялась. Поехали, бля, и все, вот, провалились. Буровились. Наверное, литровку бензина спалили. Короче, выскакивал наверх, задние колеса не могут на лед запрыгнуть. Фу, бля. Он лежит там, довольный. Видишь, улыбаться. Сейчас я тут прорублю топором. И снова будем пробовать. Ну вот и выбрались из этого плена, как говорится, каракат на воле. Пришлось рубить лед топором. Вот такие льдины толщиной. Короче, никак на них он не мог выбраться. Пришлось все перерубать топором вот до сюда. С той стороны тоже. Фу, бля. Ну ладно, сейчас у нас хлопот больше, я думаю, не будет. Отправляемся домой. Всем пока.